Привіт знову на моєму каналі Макс Max Максимум. Ми закінчуємо з ігрою Warcraft 3 Refort. І ми подивимося на компанію Орків, і е, будемо робити. Огримар! Щоб довго не затягувати. А, то тут декілька глав. Та ти подивись на це. Я думав, що це серія одна-дві займе тут. Да, цікаво, блять, як її переробили. Якщо я пам'ятаю наскільки акт перший. Приручение... Ну ладно, посмотримся. В оригинале там не так было. Там только одна миссия была на хвилин Ну, на, на годину дать, плюс-минус. А я так дивлюсь да, поменяла. Ну, ну ладно. ним Опа. Много лет я скитаюсь по свету один, Миша. Иногда мне даже кажется, что я устал от одиночества. Миша. Я видел много разных народов. Они затевают войны из-за пустяков, из-за клочка земли, и сами же губят эту землю, истребляя на ней все живое. Так еще, Миша? Никому писли. из них нельзя доверять. Все они лживые и жестокие. Не то, что животные. Да, Миша, ты, ты не такой. Я слышу звуки боя. Так пишлы. Идите сюда, ублюдки! Познакомьтесь с топором Могрина! Держись, незнакомец! Я иду на помощь! Ты дывы, я, я капу за пишла, блядь! Бля, было его! Мерзкие трусы! Тебе живот распороли. Да. Я ты вряд ты ли смогу облегчить твою боль. Знаю. Это была бы славная смерть, если бы не мое задание. Якое задание? Якое задание? Я должен был доставить важное донесение моему вождю. Но теперь... Счет это. Я не справился. Это бесчестие. Да ладно, тебе зараз допоможем. Твоя честь будет спасена, старик. Я доставлю твое донесение. А Камагош, воин, благодарю тебя. Иди в город, Оргримар. Найди вождя Тралла. Скажи ему. Прощай, воин. Пусть ветра унесут тебя к предкам. Нахай. А мы побежим и так. Что ж, Миша, похоже, нам вновь предстоит столкнуться с цивилизацией. Миша. Идем. Михаил, пиши. И О, Михаил. Я готов к охоте. Миша. Ха, прикольно, блядь. Добыча Ладно, Миша. Да ладно, Тоби, кричи. Я взял след. А что в Да ладно. Наши пути пересеклись. Ты... Ты пошел тут такая. А, так, так он его и так вызываем? Что Яка тут нам та разница, блядь? Кого Надо, пошли перебьем все, блядь. Звери Опа. О, блядь, какие их тут, блядь. А их постійно вони тут будут, да? Чи я щось не розумію? Блять, а мапа, я так понял, що тут ново честно, да? Воу, воу, воу. Давай, пішли! Правильно. А, то тут я можу призывати? Ты Ти куди подивись! А вони там... А, вони, блять. Мину завжди. Меня ведет инстинкт. учуял. Так. Я это понял. ну иди сюда. Мы потом зайдем до вас. Почекай. Наши пути пересеклись. Чуть позднее я зайду до вас. <связать> давай, давай, пикуй. Может быть, три я. я хоть, блядь, покачаю тебя зараз. Ости. Я, я, ну, я всегда. Сели. Перчатки один. пришли, блядь. Да ладно, ты не забыл дым, вон ты с Михаила, блядь. Ты подивись на него. инстинкт. А, все, нема. Ладно, пришло. Наши пути пересеклись. А я же орк? Не? Ты похож на огра полукровка. Зачем ты пришел сюда? А ты я какая Я принес донесение для вашего вождя. Надолго я не задержусь. Хуя сами город. Ну, пришли, Миша. Я Опа. всегда Дэвин. А, травы, иди сюда, на. Ты подивись на него. Бля, прям целый вов пешел. Город воинов. Давненько я не видел ничего подобного. А да, я також. Держись рядом, Миша. Ми Миша, Миша, пошли. Крепите прочнее. Еще один ураган и все крыши сорвет начисто. О, свиньи пошли может Здравствуй, вождь. Я должен тебе кое-что передать. Давай, передай. Где ты это взял? И где Могрин? Помер. Могрин пал в бою. Перед смертью он просил меня доставить тебе это донесение. Кто ты, воин? еще по мне, нам... Я Риксар. Последний из клана Мокнатал. Мокнатал? Я слышал легенды о тех, в чьих жилах течет кровь орков и огров. Рад нашей встрече. Добро пожаловать в Дуратар, на новую родину орков. Оставайся здесь. Чувствуй себя как дома. Ты заслужил наше гостеприимство. Это меньшее, Что мы можем сделать для тебя? Да ладно, Тоби. Наверное, я и впрямь слишком долго странствовал. Благодарю тебя, Трал. Но я не привык быть нахлебником. Ой, да ладно. Скажи, что я должен сделать, и я честно заработаю право на кровь. Ой, починай Что ж, в наших землях найдется дело для каждого, и многим здесь понадобится твоя помощь. Я как. -то. Поговори с местными жителями, они расскажут тебе, что к чему. Ой, че бегать? Это еще... Рахан из племени Черного Копья, О. один из моих лучших разведчиков. Такая винша почек. Ну привіт. Хуя собі він тут, бля. О, о о. Помощь, близька. Блядь. Хуя собі. Завдання. Газлоу. Блядь. Я взял. Ладно, свят. пішли. Потихесеньку. А це шо таке? Стин. Шо воно таке зелене? Учуял. Меня ведет власти. Ладно, фиг с тобой, блядь. Ладно, пришли. Наши пу... пересеклись. Первый, так вон, вин первый, добрый. А, не блядь. Варься, Ой, яркий, блядь. Звери не Так, что такое хочешь А, ты из клана натал Меня зовут Драктар. Много лет назад мне довелось сражаться вместе с твоими предками на Дреноре. Так ищу. Если хочешь помочь, у меня есть для тебя несложное задание. говори, уже. Видишь ли, я готовлю особое зелье для наших воинов, но мне не хватает главного ингредиента. Это звездолист Редкая трава, которая растет Только в долине У громового хребта Я бы и сам собрал ее Но есть одна проблема Гигантские ящеры Которые водятся в долине В последнее время ведут себя Очень агрессивно Если принесешь мне Шесть пучков звездолиста Получишь награду ну, пішли. А яку я нагороду, блядь? Хитро придумано. Ну, блядь. Свісно, блядь, ладно, пішли. Хоч одне-два завдання зараз тут виконаємо. Пішли. Я всегда один. Я думаю, что мы, Блядь, нихуя собі. Я собі вони тут дали, блядь. Пішли бля. Ты подивись, блядь. Что нас ждет? А навичу мне тут гроши, вот мы не сикаво блядь. О, Я всегда пришли. один. Меня а что, мне вот тогда побегать по мапе придется? Блядь, отпеки у вас тут, ахуй. А вот да? Вы еще и ресы Ну я на таки просто не ну вас вот таких баню, блядь, просыла. Учу я. Блять, еще и все ризного ривня, блядь. Наши О, починается, блядь. Я на туда забрив, блядь. Ну ладно. Пишли. Я блядь. Давай, чтобы вони не вбили в нишу, блядь. И что, блядь? Я взял след. Они сейчас его убьют, блядь, и мне меня что-то это не очень и очень прикалывает. Давай, зачистим. Меня пошли, пошли. инстинкт. Учу О, блядь, я. а ты кто такой? Ой. Наши пути пересеклись. Блядь, я не хотел. Я взял след. Опа. Хуя себе. Ну ладно, нахай буду. Чего бы не? Здорово. Наши пути пересеклись. Тише и блядь. Всегда Опа. Один. Ладно. Раз так, то так, оно и будет так. Добыча близко. Бля, вот это пытание. тут мою силу. Да, блять, это а скики у вас тут. О, блядь. О, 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 о. о. Ты ведет инстинкт. Ой, блядь. Начинается. Что нас Не, ну хочешь. Я всегда. Да, зараз мы заберем, почекай. Опа. инстинкт. -а. -а, -а, -а. Ой, я себе, блядь, тут да сильный, блядь. Близко. Ты бачил, блядь? Пивторы, дві, два куска гунды, блядь. Да я стики, блядь, найду вам. Вы блядь? Опа. Давай. На, лови, блядь. Я Ого. Ну, вот это уже нормально, блядь. Ой, блядь. Так, наши еды. пути пересекли. Что я нашел? Я взял след. О, меня ведет инстинкт. Блять, а куда-то я? Тану. Ты еще. Наши пути пересекли. Громовой хребет та самая долина, о которой говорил Драктар. Бля. Похоже, это и правда будет несложно. Я, готов... я вот... Ты чё, блядь? Да ты не Вы нахуя там? Да я его тут бегу вам всегда... найду. О. Бля. Удари, сверхсе, блядь. Уяс блядь. Да косс тебе, блядь. Вот раз, когда ты лепкаешь на десятый, на пути на десятый. Уяс блядь. Уебалось. Да. А ]핳... вот и звездалист. Нужно собрать еще пять пучков. Уяс тебе... Я взял след. Наши пути пересеклись. Скики, блядь, чьи что? Всегда да это ты бы я их найду, блядь. Ты что? и я блядь, Я взял свет. Ты, блядь, подай высь. Меня такая. Мана, блядь. Та, блядь, станты бли близко, ты, блядь, подивись на це. Недостаточно маны. Здорово. Что нас ждет? Хрин его знаю, чего нас чекает, блядь. Ну, точно, блядь. Ну, уже, блядь. Лесо, что это такое? Да, Стинг, мою Хуя себе, блядь. Пошли. Я подумал просто скидлять. Я ходил это, блядь, маленький. О, забирай. Я взял. Ты шлый, блядь. Блядь, ну что, я тут так. мы не две штуки из ну ты что, блять? Это что такое? А, цена то, что нам Я, О. Всегда блядь, навещу, блядь, О. Я всегда один. Ты подивись. вы, блять, не чтобы О. Пошли. Я всегда один. еще, А ты, че, блядь? Я, ты так, ты, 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 так, ты. Да, блядь, я тут я тут Да, блять, да Да я, блять, все в зайду. Я взялся. Бля, там тебе я. Ну не, ну блядь, что вы Бля, он сейчас Мишу убью. Ты шо? Я на тебе на волосы убью. Найди мою силу. Нарешті. О, писали. Меня ведет инстинкт. Я на так и точно не дозволил, блядь. меня сами, блядь, въебали. Что то каждое завдание выполнять? Ну, все у нас, блядь, часу тут займе, блядь, на это. Да, я на это, блядь, не рассчитывал что воно так будет, блять Но до 10 уровня я не знаю, сможем или не сможем. Все, пошли. Да, пошли. Ой, блядь. Сколько тут актів Вот это да. Так это початок у Гримару, или не початок? Что все, блядь, взагалі? Я готов к Пішли. Ну, это да. О, шаман. А ты чё с дамой, блядь, не пішов? Ну и, бля, я думал, ты уже все мы это Они, А не, бля, не высти. Наши пути пересекли. Ну, ну, давай их, бля. Паршивая дворняга! Тут вот разберемся с ними, бля. Да, блядь, и их, да. За племя черного копья. Блядь, подивись. Головы сплеть. Я так его блядь, не згодився, що так сушера, блядь тут сиділа, блядь. Хитро аплодиратор, блять, ну я не... я не пам'ятаю, що були якісь акции. Кто? Иди сюди. Ты, блядь, подивись. Пішли. Та куди? Не, не сюди, сюди. Хитро придумано. А ч сразу вони, блядь, десятого, а я першого. Ну якось, блядь, не дуже чесно. Ты, блядь, подивись на це. Так, мы ему принесли, да, травы, блядь, травки, блядь. Что он хочет знать, блядь, чай рубить или что? Ну, кого знает точно, он не зроб. <гум> Похоже, ящеров что-то рассердило. Еще что-то. Та... Интересно. Ну, главное, что зелье все-таки готово. Хочешь попробовать? Давай. Держи. Вдруг пригодится. Вот а это что такое? Что ты таешь, блин? Опа, гром трава. Я взял. О, Та ні, куди ти взяв? Віддай блядь. Здорово! Блять. Ти блядь, подивись. Так. собі, блядь. Ну ладно. Меня ведь не що ми будемо робити, блять? Будемо зберігатися. Беб меню. Зберегти. Зберегти, грубо. Е -е, по Чаток о, о А тепер зберегти і продовжимо вже в наступній серії. А зараз що я можу вам сказати? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і так вже до наступної серії.